Да перестаньте вы уже делать свои подоконники из пластика или из дерева, а тем более из искусственного камня. Это все либо дорого, либо непрактично. Хотите, чтобы ваш подоконник был не только красивым, но и практичным? Я знаю, как это сделать. А теперь вы только посмотрите. Подоконник из керамогранита. Он выдержит все. Влагу, солнце и даже горячую чашу. По секрету скажу, дом развалится, а подоконник останется.